Okay. Can you hear me? Yeah. Okay. Всем хорошо слышно? Добрый вечер. Слышно микрофон хорошо? Smile. Welcome all friends at the Dhamma. Всех приветствуем сегодня вечером. Why I tell you smile? Сказала вам улыбнуться. Because we got mind and heart. Потому что у нас есть ум и сердце. Mind in your head working as thought. Ум в вашем вашей голове это источник. Heart in your mental heart feeling work as feeling. Сердце это ваше ментальное чувство, ощущается как чувство. So there are two functions of mind. Есть две функции нашего ума. Mind as thought and heart, mental heart as feeling. Ум как мысли и также сердце, ментальное ум как чувство. This is your office. This is your house. Okay? Здесь находится, в голове находится ваш дом. The whole day you always stay in your office, thinking that, thinking this, this is always in office, never come back home, okay? Целый день вы находитесь в голове, как будто в вашем офисе, целый день думаете о чем-то и никогда не возвращаетесь домой, ваше сердце. This is your home. А сердце это ваш дом. Smile. Улыбайтесь. You come back home. Okay. Ma, more smile now. Smile in your heart. Улыбайтесь больше, улыбайтесь сердцем. Thought go away and disappear because your mind come to your mental heart. Come back home. Мысли возникают в голове и исчезают, а ваше сознание возвращается в ваше сердце. Поэтому возвращайтесь чаще в сердце. This is thought. This is feeling. В голове находятся мысли, а в сердце находятся чувства. Ukrainian people like Thai people. I come from Thailand. Украинские люди очень осознанные люди, но я приехал к вам из Таиланда. Thailand is smiling country. Okay? Таиланд это страна, где все улыбаются. I can see you have a good smile in your heart also. Smile now, smile. Я вижу, как многие из вас улыбаются сердцем. Улыбайтесь больше. This is your mind. This is your heart. Okay? Это ваш ум, да, это ваше сердце, okay? When you smile, your mind come back. Когда вы улыбаетесь, okay? Ваш ум возвращается домой, в дом. When you smile in your heart, you got calmness. Calmness, no thought, free from thought. Okay? Когда вы улыбаетесь, вы возвращаетесь в сердце. Start with smile and with nice sincere in your heart and loving kindness more and more in heart. Okay? Начинайте с улыбки в сердце и развивайте чувства любовные все больше и больше. Now, just you want to practice meditation? Итак, многие из вас хотели бы практиковать медитацию? Yeah. If you want to practice, just smile first. Because when you smile, thought disappear. Okay? Ваша медитация, как правило, начинается с улыбки, потому что когда вы улыбаетесь, ваши мысли исчезают. Smile, your mind come back home, become beautiful heart and calmness and peace. Okay? Когда вы улыбаетесь, ваш ум возвращается домой. И вы становитесь спокойными и умиротворенными. Anyhow, I can see somebody cannot smile. Somebody got stress, cannot smile. Okay? Так или иначе, я вижу, что многие из вас не могут улыбаться, они остаются в стрессе и как будто бы не могут улыбнуться. But if you know the function of mind, got two functions, thought and feeling. И если вы не находитесь в функции ума, не забывайте о двух функциях – мысли и чувства. So, if you got disturbance,
stretch. Just feel your body relax. Okay? Если вы возбуждены, находитесь в стрессе, вы также чувствуете, что ваше тело не расслаблено. Все тело напряжено. Can you massage yourself? Massage. Can you now do it now? Попробуйте сейчас немного сделать это. Вот таким образом, как показывают. Relax yourself and massage yourself, can you? And feel. Feel relaxed. И почувствуйте, что происходит в теле. Почувствуйте, как тело расслабляется. What happened? What happened? Что происходит? Наблюдайте. When you feel relaxed, massage yourself, then your mind come here. When you feel relaxed and massage yourself, your mind come here. Then you feel over the body, relax. Your mind is here, is feeling of the body. Your mind come from thought and come to your body, relax and feeling awareness. Okay? Когда вы чувствуете, что хотите помассажировать себя, это значит, что вы перенаправляете внимание в то место, где происходит массаж. Наблюдайте, как в процессе массажа внимание перемещается именно в ту точку, которую вы массажируете, в ту часть тела, которую вы массажируете. Самое важное – это наблюдать, как сознание перемещается именно в зону массажа. So, just shift your thought to your feeling on your body by relaxing yourself, okay? Всю свою мыслительную энергию направляйте в тело и при этом расслабляйте свое тело изо всех сил. And when you have relaxation over the body, then just smile a bit, feeling of the body come inside your heart, come back home. Two steps, bring your mind, come to your body, first step. Second step, then from your body relaxation, just relax your heart, relax, relax. Then your feeling come inside, come back home, two steps, okay? Сансер рассказывает о двух шагах. Первый шаг – это переместить свое внимание в свое сердце. И второй шаг – это наблюдать, как при помощи массажа ваше внимание собирается в тело, и тело все больше и больше расслабляется. So now, can you just relax your body first? Relax, okay? Каждый из вас сейчас может расслабить свое тело, немного подвигать им и расслабить. Relax your body, your mind. Come here to your feeling, okay? Расслабьте свое тело и позвольте своему уму прийти в тело, наблюдая свои чувства. And relax the whole body, exercise, okay? И расслабьте свое тело. Then your mind come to your body, become consciousness, okay? Body consciousness, okay? И в этот момент ваш ум будет перемещаться в ваше тело, и вы будете наблюдать это, и это будет означать, что ваше тело становится осознанным. You think too much the whole day, you lose consciousness, okay? Целый день вы слишком много думаете, и вы теряете телесную осознанность. Consciousness of the whole body, relax, okay? Сознание всего тела, расслабьтесь. Then just my consciousness of the body will wake up my consciousness in your heart. Okay? Расслабляя свое тело, расслабляя свой ум, вы будете ощущать осознанность, которая находится в вашем сердце. Consciousness in your heart, sleeping, 90% sleeping in subconsciousness, sleeping. Wake up. By smile, wake up by relax, okay? And then bring inside with smile, outside, inside, come together, okay? В большинстве случаев 90% ваше сознание спит. Ваше сознание, находясь в вашем сердце, продолжает быть непробужденным. Оно находится в подсознании. И при помощи того, что вы ощущаете свое тело, вы делаете тело осознанным и делаете сердце осознанным. И таким образом ваше сознание пробуждается. Meditation is technique to bring your mind come back to your heart. Become one mind, okay?
Медитация – это техника, которая позволяет вашему уму вернуться в ваше сердце и стать одним, одним общим сознанием. Now you have several minds, thinking this, worry that, worry this. Smile. One mind, okay? Улыбайтесь, и вы станете одним единственным сознанием, потому что много-много различных мыслей у вас находится в голове в один в одной точке. Okay, one mind. Станьте одним сознанием. One mind is pure mind. Одно сознание это чистое сознание. One mind, smile with loving kindness. This is your home. При помощи любви и доброты вернитесь в ваш дом, вернитесь в сердце. So, just bring your mind back home with smile and loving kindness. Okay? Не забывайте возвращать свое сознание домой при помощи улыбки, при помощи того, что вы улыбаетесь сердцем. But sometimes you cannot smile. sometimes you cannot smile. Then relax, relax. Okay? Иногда вы не можете улыбаться. Play spot, okay? Play spot, okay? Вы слишком загружены мыслями, и в этот момент, возможно, вам нужно заняться спортом для того, чтобы ум отключился. When you play spot, you got movement. Then you got mind come to your body, become consciousness of the body. Then stop thinking, okay? Занимаясь спортом, вы делаете осуществляете движение, и вы делаете свои движения осознанными. И таким образом ваше сознание перемещается в тело, и осознанность проявляется. Any kind of sport is good for meditation practice, okay? Любой вид спорта – совершенно прекрасная медитация. But if you want to sit meditation, we just bring our mind to become one with feeling of breathing in, feeling of breathing out. Bring shift your thought to your feeling over your breathing. Okay? Когда вы присядете заниматься медитацией, очень важно перенести свое внимание на дыхание, наблюдать, как вы делаете вдох, а затем выдох, и направьте все свои чувства на ощущения в теле во время этих процессов вдоха и выдоха. Feel yourself, your body and your breathing. This is how to bring your mind back. Okay? Это тот способ, который позволит вам вернуть ваши мысли, ваш ум домой, обратно. Can you feel your sitting? Can you feel your movement? Can you feel your body relax? Feeling until thought go away. Okay? Наблюдайте, как ваше тело сидит, наблюдайте, как вы дышите. Продолжайте чувствовать, глубоко чувствовать свое тело. И таким образом ум умиротворяется. Now, smile. If you cannot smile, relax your body. Okay? Улыбайтесь. Если вы не можете улыбаться, просто расслабляйте свое тело. And feel your body. Okay? И чувствуйте свое тело. And feel your breathing in. Can you feel your breathing? И чувствуете, как вы вдыхаете. Вы чувствуете, как ваше тело переживает вдох. Because you are spiritual, come back. If you just feel yourself, then you got your consciousness spiritual come back. Okay? Ваша духовность возвращается к вам обратно, когда вы начинаете ощущать себя, чувствовать себя. Can you feel you are now breathing in or breathing out? Can you feel? Можете ли вы глубоко прочувствовать, как вы делаете вдох или выдох? Можете ли действительно вы это ощущать? Are you breathing in or are you breathing out? Can you feel? Вы делаете вдох или выдох? Чувствуете ли вы разницу? If you feel, then your mind to your feeling. Thought shift to your feeling. Thought disappear because your mind come to work as feeling, okay? Потому что когда вы начинаете это ощущать, ваш ум приходит в ваше сердце в виде чувств, и это есть то, что вы по-настоящему, то, что по-настоящему переживает ваш ум. Take my back. So now smile and feel your body relax and
feel your breathing in, feel your breathing out. Can you? Улыбайтесь и наблюдайте, как ваше тело расслабляется. Чувствуйте, как вы делаете вдох, как вы делаете выдох. Okay. And your consciousness, you got consciousness. И как вы становитесь осознанными, как вы ощущаете свое сознание в теле. You got meditation very fast if I take you picture. Okay? Вы научитесь делать медитацию очень быстро, если я вас всех сфотографирую. Okay? One. Один. You focus camera. Фокусируйтесь на камеру, обратите внимание. Two. Два. You smile. Улыбайтесь. And I not count three. Stay at two. Я смайл. Не буду говорить три, оставьтесь в состоянии два. Замрите в улыбке. One. Один. Focus the camera. Наблюдайте камеру, внимание на камеру перенесите. Two. Два. Smile. Улыбайтесь. Stay there. И вот так и замрите. Stay Останьтесь there. В этом состоянии, One. Состоянии улыбки. Two. Раз, два. Consciousness come. Сознание over your mind. Сознание and over your and is expanding more smile, more consciousness over the whole body. Наблюдайте, как улыбка распространяется по всему телу вместе с вашим сознанием. But your body uprising, okay? И ваше uprising. Тело сразу обосанилось, стало ровненьким. One, Один, two. Два. Продолжайте сохранять улыбку и наблюдайте сознание, распространяющееся вокруг вас. Not three, I not count three. Stay at two for five minutes. Я не сказал три, я сказал два. Замрите на в состоянии два хотя бы пять минут. One, two. Один, два. Stay there. И так и замрите. Can you see calmness? Can you see? Можете ли вы видеть спокойствие? Можете ли вы это видеть прямо сейчас? No thought. Никаких мыслей. Thought disappear. Все мысли растворились. Again. One. Two. Can you see calmness? Вы видите спокойствие? Stay there. Вот таким образом и оставайтесь. But smile to your heart. Ну, улыбайтесь из самого сердца. Smile to your heart. Улыбайтесь своему сердцу. And close your eye. Smile to your heart. И улыбайтесь своему сердцу из самой глубины своего сердца. Close your eyes, smile to your heart. Закройте глаза и улыбайтесь из самого сердца. Продолжайте сохранять улыбку. Can you see calmness? Вы видите спокойствие? Can you see calmness? Just see how your mind is. When you smile to your heart, smile to yourself, почувствуйте. Really good calmness, okay? Спокойствие внутри вас. Open почувствуйте, your eye. Open как ваша улыбка your eye. Распространяется за ваше тело. Hmm. Usually you smile to your friend, I smile to you, smile to you. But today, smile to your heart. Обычно мы улыбаемся друзьям направо и налево друг другу. Smile to your heart. Spiritual. Can you? Улыбайтесь в свое духовное сердце, в свою духовность. Smile to your heart or your spiritual. Улыбайтесь своему сердцу. Your spiritual, wake up. И ваша духовность будет пробуждаться. Smile to your spiritual. Улыбнитесь своей духовности. Or your heart. И своему сердцу. Consciousness, okay?
И почувствуйте распространяющееся сознание вокруг этого процесса, вокруг улыбки. And when you smile to yourself, your heart inside, it become awareness. Awareness, okay? Когда вы улыбаетесь себе, своему сердцу, ваше сердце раскрывается и пробуждается осознанность. Keep body uprising. Okay. Сохраняйте тело ровным, позвоночник, спину ровную. If your body go down, если ваше тело опутулилось, ваше сердце засыпает. If your body come up straight, если ваше тело стоит ровно, open, то ваше сердце может быть открытым в этот момент. Okay. Keep uprising. Сядьте, пожалуйста, ровненько и расправьте спины. And smile to your heart. И улыбайтесь своему сердцу. Your heart become awareness. Awareness. Ваше awareness. Тело пробуждается с каждым разом все больше. And become awareness and knowing you are breathing in deeply. Breathing out. That's right. Knowing. Ваше сердце становится осознанным. Ваше сердце имеет знание, понимание и ощущение, которое называется знанием. Знанием того, что такое вдох, что такое выдох. Now, just correct yourself. You are breathing very short, very shallow, because you got disturbance, anger, rush, hurry, short, not good, okay? Пронаблюдайте, иногда ваше сердце имеет очень странные разные чувства. Ваше сердце — это жилище различных эмоций, таких как страх, злость, и тогда ваше дыхание становится быстрым и прерывистым, поверхностным. Smile, loving kindness or goodness in your heart. Smile now. What happened? You're breathing. Okay? Пронаблюдайте, если вы улыбаетесь из сердца через свою любовь и доброту, наблюдайте то, как ваше тело дышит глубоко. Только лишь улыбка делает ваше дыхание глубоким. Smile and feel your breathing from mental heart. Okay, from heart. И чувствуйте, как вдох происходит из вашего ментального сердца. When you smile, your breathing go nice and deeply. Okay? Когда вы улыбаетесь, ваше дыхание происходит прекрасно и становится очень глубоким. You make mistake. You try to force your breathing. Возможно, вы ошибочно стараетесь вдохнуть и выдохнуть с усилием. Tension. Вы таким образом создаете напряжение дважды. Not good. Okay? Это не есть хорошо. Smile. Улыбайтесь из сердца. Can you feel your breathing? Вы наверняка чувствуете, как дыхание входит Can? В вас через ноздри, через дыхательную часть тела. Smile only today. Улыбайтесь. Smile only today. Смайл. Не забывайте практиковать. Your heart is like ваше your сердце, baby. Это как маленький ребенок. Crying, your baby, sad. Оно okay? Очень грустит без ваших улыбок. Smile to your baby now. Улыбнитесь своему ребенку прямо сейчас. Ah, и почувствуйте расслабление и почувствуйте breathing приятные чувства. Nicely, deeply, and your spiritual wake up. Okay? Улыбайтесь, вдыхайте глубоко, улыбайтесь широко, и вы почувствуете, как ваше сердце раскрывается. Smile, you got nice breathing, then feel your breathing. Улыбнитесь, и вы почувствуете свое дыхание намного глубже, в несколько раз глубже. Feel your body first. Can you feel? Или почувствуйте руки, почувствуйте туловище. Can you feel your body? Можете почувствовать тело?
Feel your body sensation, relaxing. Can you feel? Можете почувствовать чувства, которые прямо сейчас в теле, почувствовать, как тело расслабляется? If you can feel your body, you can feel your breathing together. Okay? Если вы можете чувствовать свое тело, значит одновременно вы можете ощущать свое дыхание. Because I just give you technique to shift your thought to your feeling, shift your mind to your heart by feeling yourself. Okay? Это очень простая техника, которая помогает перенести внимание на ваши чувства, на ваше тело, а затем на ваши чувства. Can you feel your body? Вы можете почувствовать свое тело? Okay, everybody, can you feel your arm? Now feel, feel. Вот сейчас все вместе попробуем. Everybody, touch your arm. Почувствуйте свою руку. Каждый из вас возьмите себя за руку и почувствуйте ее. Touch your arm. Очень внимательно. And stay there, stay there. Feel. Изучите чувства, изучите ощущения, которые возникают прямо сейчас. Your eye open. Ваши глаза открыты. And your heart feel your arm. Но ваше сердце чувствует. Do it now. Пробуйте, пробуйте. One minute only. Целую минуту пробуйте наблюдать ощущения в руке. Feeling. Чувствовать. Whatever feeling. Чувства, которые возникают, когда вы трогаете себя за руку. Cool or warm or relaxed. Feel. Холодная ваша рука, мокрая или сухая. Продолжайте это чувствовать. Сосредоточьте внимание на чувствах. Now everybody just feel here. This is really good technique to bring you to calmness in one minute. Okay? Это очень простой инструмент, feeling. Каким образом успокоить свой ум и сделать его спокойным очень быстро за одну минуту. And your eye with me. Просто держа себя за руку. Your eye with me. Внимательно смотрите в глаза. And feel your arm. И чувствуйте свою руку. Okay? One minute. В течение одной минуты. With smile. С улыбкой. And feel here. И чувствуйте себя, свое запястье, чувствуйте свою руку. And your body up. И ваше тело моментально обосновится, и спина выровняется. Open eye. И откройте. Don't have to cross eye. С открытыми глазами, глаза не нужно закрывать. You can see more and more calmness come. Вы можете наблюдать, как мысли исчезают, и все больше и больше спокойствия возникает у вас внутри. Because my from thought to feeling. Okay? Потому что ум перемещается из мыслей в чувства, в ощущения. Feeling here 1-2 minutes, then you got calm down, calmness, okay? Наблюдайте чувства 1 или 2 минуты, и вы будете наблюдать, как ум расслабляется, и вы становитесь спокойным и умиротворенным. Feel. Чувствуйте, продолжайте. Warm or sweat or cool, doesn't matter, whatever. Can you feel? Чувствуйте. Feel. From теплое, горячее heart. Или влажное. Вот прямо сейчас okay. Сосредоточьтесь на чувствах. If you can feel your arm, you can feel your calmness in your heart. Okay? Если вы можете чувствовать свою руку, значит вы можете чувствовать покой в своем сердце. If you just practice feeling, not thinking, only feeling. Okay? Чувствовать, беспрерывно чувствовать и не думать ничего. Feeling. Все внимание направьте в чувство, в детальнейшее okay. Ощущение того, как чувство происходит в руке. One minute. В течение 1 минуты. Open eye. С открытыми глазами. Feeling. With smile. Feeling. No thought. И в этот момент не будет ни одной мысли. Feeling. Продолжайте чувствовать, ощущать мельчайшие детали. No thought. Никаких мыслей в этот calmness. Момент.
feeling. И только чувствование. Now you can help people. You can help those who got sick in hospital. Maybe your dad, your mom, one day go to hospital and got serious sickness. Okay? Сейчас вы обладаете очень хорошим инструментом, когда вы можете помочь любым своим близким и знакомым. Возможно, ваш отец или мама находится сейчас в госпитале, и вы можете обучить ее этих техникам. And your dad, your mom never practicing meditation? И ваш папа и мама наверняка никогда не практиковали медитацию. How can you help your dad, your mom calm down? How? Своей папе или маме успокоиться? You just visit your dad or your mom in the hospital, and they got sickness. Okay? К примеру, ваш папа или мама находится в больнице и они заболели. You can help your mom, your dad. Just mom, touch your arm. Okay? Вы можете подойти просто к маме. Touch your arm. И сказать: мама, возьми себя за руку. No fear. Никакого страха в этот момент. Okay? Touch your arm. Просто потрогай себя за руку. Worry gone away. И все fear gone away. Все страхи. Touch here. Вас покинут. Просто потрогайте здесь. Can you feel your arm? Can you feel? Вы можете почувствовать руку прямо сейчас? Почувствуйте ее. That means you're still alive. You're not dead. You still alive. А не мертв. Ты до сих пор жив. You still alive. You can feel your arm? Ты до сих пор жив. Yeah. Свою руку? Да. Can you feel your arm? Ты можешь почувствовать свою руку? Your spiritual come back. Okay? Ваша духовность возвращается. Your spirit lost because you think too much. Okay? Мы теряем свою духовность, потому что мы слишком много думаем. This is your office. Это ваш офис. Thinking the whole day. Целый день он думает. Your spiritual gone, and then tired. Disturbed, stressed. Утомляетесь и становитесь грустным. Close office. Закройте свой офис. Smile. И улыбайтесь. And breathing nicely. И дышите спокойно. Feel here. И чувствуйте себя, свою руку, свое запястье. Feel, come back. Don't think out, don't go away with thought. Come back. Возвращайтесь вниманием в тело. Не думайте ничего, просто возвращайтесь в тело. Все больше и больше. How you feel now? Как вы сейчас себя чувствуете? Calm. Спокойно. Can you see? Now it become calmness. Can you see calmness? Наблюдайте, как прямо на глазах вы становитесь спокойным. Feel. Продолжайте чувствовать. Feel both outside and inside with smile. Can you feel outside and in your heart with smile? Почувствуйте одновременно вашу руку снаружи и то, что происходит внутри в вашем сердце. Чувствуйте одновременно внутреннюю и внешнюю ситуацию. Feel with smile from here, connected together. Connected. Connected. Наблюдайте, как ваша улыбка сердца и ваша рука соединены. From here, come here. From here, come here. Okay? Two steps. Ваши мысли и внимание из головы перемещается в руку, а из руки вы можете переместиться в свое сердце. Это простые два шага. Первый мы перемещаем мысли и внимание в руку, а затем из руки перемещаемся в сердце. Или обнимите себя за плечи. Can you hug yourself? Можете себя обнять. Feel your heart, feel. Почувствуйте свои плечи, свои руки. Feel. Просто продолжайте чувствовать. Come here. Ваше внимание перемещается в плечи. And smile. И улыбайтесь. Go inside. Smile. Go улыбайтесь inside. И погружайтесь вовнутрь. Он выключился. Ребята, помогите микрофон. Что-то случилось. Smile, can you hear me? Можете слышать? Слышно? Smile. Улыбайтесь. Not work. No battery. Shared battery. You can take mine. Hello. Микрофон даже заглючил. Такой энергии. Hello. Okay. So two step. First,
Bring your mind from your office to your body. Первый шаг – это переместить ваш ум из вашего офиса, из головы в ваше тело. Can you feel? Можете чувствовать? Can you feel? Можете чувствовать? Emptiness. Emptiness. No thought. Bye-bye, bye-bye. Go away, go away. No thought. Ощутите пустоту в своей голове. And from here, smile. Ощутите, как все мысли покинули голову, переместились в тело. И затем из ощущений в теле, переместитесь в сердце и улыбайтесь прямо из сердца. Can you feel calmness? And can you see? See how it works. See how it works. Okay? Calmness. Okay, for you. So you can just bring your mind from office. This is office. You stay in the office. Не оставайтесь в офисе. Only 9 to 5 p.m. Then stop, close office, and come back home. Okay? Всего лишь с 9 до 5 быть в офисе это хорошо, а за это после этого закрывайте офис и возвращайтесь домой в тело. Now this is a park. This is a public park, okay? Public park. Public park. Yeah. Это, сейчас мы находимся в парке, в открытом публичном месте. No job, no work. Никакой работы, никаких мыслей о работе. Okay? No job. Никакой работы сейчас. Only smile. Только улыбка из сердца. Come back home. Вернитесь домой и улыбайтесь оттуда. Okay. When you smile, когда you вы got улыбаетесь, awareness, feeling your smile, feeling your heart. You got awareness, awareness. Know your heart, feel your heart, know your heart. Когда вы улыбаетесь, вы возвращаетесь в осознанность. Вы осознаете свою улыбку, свое сердце. Awareness, know your heart. Ваша осознанность узнает ваше сердце. Now. But when you are come back home, когда вы возвращаетесь домой, okay, just feel your breathing. Самое главное это чувствовать дыхание. Feel your breathing. Чувствовать, как оно движется, как воздух движется внутри вас. Feel your breathing. Чувствуйте свое дыхание. And you can help your dad, your mom when got sick in hospital. И когда ваши папа или мама заболеют, окажутся в госпитале, and in coma state, okay? И даже, возможно, в коме, tell your mom, come here, okay? Вы можете сказать, иди сюда. First step, come here. И первый шаг – это взять ее за руку и сказать, now, иди сюда. Here. Иди сюда. Come here. Возвращайся сюда. Can you feel? Or come ты here? Можешь чувствовать, как can you feel? Ты находишься can you feel? Здесь. Можешь ли ты это чувствовать? Office. Cross. Офис закрыт. Cross. Cross. Голова закрыта, все полностью, все мысли закрыты. And smile. И улыбайтесь. Smile. И продолжайте улыбаться. Okay. Хорошо. And feel when you smile in your heart, you got feeling you are nice breathing inside. You got nice breathing, small breathing inside. Okay? И когда вы начинаете наблюдать все из сердца, вы наблюдаете, как прекрасно вы можете дышать. When in the coma state. И даже если в состоянии комы. Now you can help your dad, your mom, because even you, when you are sick in the coma state, you really disturb worry and fear, okay? Вы можете помочь своим папе и маме даже в самых сложных ситуациях, когда они болеют. Just feel your arm. Почувствуйте руку. Calmness come. И наблюдайте, как спокойствие and возникает. And feel your breathing inside. И чувствуйте ваше дыхание внутри, как оно движется, как движется вдох и выдох. Especially особенно the last breathing before you pass away, okay?
Особенно важно последнее дыхание, когда the last bleeding, okay? Здешний мир. When you feel the last bleeding. Last bleeding. А, last, извините, я неправильно понимала. Last bleeding, small bleeding inside. Когда вы чувствуете длительность дыхания. Your spirit and soul wake up. Okay? Когда вы наблюдаете само дыхание, процесс, его длительность, okay? Течение дыхания, вы можете наблюдать, как ваше сознание расширяется. And you can see the way to God. Okay? И таким образом вы видите направление к Богу. Oh, I trust Buddha. I see the Buddha. You trust God, you see God. Okay. Я верю в Будду. В этот момент я вижу Будду, а вы, веря в Бога, можете видеть своего Бога. The important, you die in the light or you die in the darkness. Okay? Это ваш выбор. Вы умрете в свете или вы умрете во тьме. Can you feel you are now just practice this very important? Okay? Эта практика очень важна. When you are in the coma state, nobody can hear you. Okay? Nobody can hear you. Когда вы находитесь в коме, никто не может вас слышать. You got breathing? Вы имеете дыхание. You still breathing? Вы чувствуете дыхание? Here? Прямо здесь, в теле. You cannot focus breathing here. Вы не можете фокусироваться на носу. The doctor put something in your nose. Потому что доктор, okay? Поставил какие-то штучки в ваш нос. The doctor put something in your nose, injection, with food inside. Mm-hmm. You cannot focus your breathing here, but you still got breathing inside. Okay? Доктора поставили какие-то штучки в ваш нос для того, чтобы питалось тело. Вы не можете ощущать дыхание в носу, но вы можете ощущать дыхание внутри. Even you listen to my talk, can you feel you got nice breathing, really soft inside? Даже сейчас, слушая мои слова, вы можете чувствовать, как ваше дыхание становится все приятнее и приятнее. Stay there. Оставайтесь прямо здесь. And then blindness come. The light come. И наблюдайте, как and свет возникает вокруг вас. But now you not die. Но сейчас now you not die. Но сейчас никто из you нас не умирает. Bliss and real happiness, okay? И то, что мы можем чувствовать, это жизнь и излучать счастье. But if in the coma state, но вдруг кто-то оказался в коме, you die in the light, okay? Он может умереть, находясь в свете. Now, help yourself, smile from now. И сейчас скажите себе всегда улыбаться прямо с этого момента. Because if you not smile from now, and then always angry or were disturbed when the last minute come, you will die. You cannot smile or practice smile, because in daily life you never smile. When the last minute come in coma state, you don't know how to smile. You have a lot of worry. Then you die in the darkness. Это очень важно, запомнить эту практику и всегда улыбаться прямо с этого момента. И это даст вам тот опыт, при помощи которого вы научитесь всегда улыбаться из сердца. Потому что если вы встретите свои последние дни или окажетесь в коме, вы позабудете об этой практике и не сможете вернуться в свет. Поэтому очень важно все время, каждую секунду практиковать улыбку из сердца. И когда вы встретите свои последние дни, вам будет очень легко вернуться в свет. Now, just smile and see your smile. И сейчас просто улыбайтесь и смотрите на свою улыбку, ощущайте ее. У вас есть глаза, у вас есть сердце. И также есть глаза, которые вы направляете вовнутрь себя. Направляйте свой взгляд, свое внимание в сердце. Если вы можете видеть то, как вы улыбаетесь из сердца, really cannot have a good smile because you got something dirty in your heart. You can see something dirty with anger or depression or worry in your heart. Okay?
Если вы прямо сейчас находитесь в своем сердце и продолжаете улыбаться, возможно, вы видите, как ваша улыбка омрачена чем-то, каким-нибудь переживанием или злостью. Smile. You got eye. Улыбайтесь и наблюдайте свое сердце, смотрите на него внимательно. Seeing inside. Смотрите вовнутрь. Good and bad. Находите там хорошее и плохое. Can you see something inside your heart? Можете ли вы видеть что-то внутри своего сердца? If you not smart, если вы не улыбаетесь, то вы, no, you cannot see вы не, вы не сможете okay. ничего увидеть внутри себя. Smile, you can see in your heart something you got, make you cannot smile. Okay? Если вы улыбаетесь, в этот момент вы сразу можете обнаружить нечто, что мешает вашей улыбке, ввиду того, что вы очень внимательно наблюдаете свое сердце. That is your anger. Это, возможно, какой-нибудь okay? гнев или злость. Just kill your anger. Просто kill your anger убейте inside. Свой okay? гнев With smile. При помощи улыбки. Kill your anger with smile. Просто убейте ваш гнев при okay? помощи улыбки. Not kill people, not kill animal. Не убивайте людей, не убивайте животных. Kill your anger. Убейте свой гнев, okay? свою злость. Or you see something? Worry. Обычно это какие-то обычные переживания. Smile. Улыбайтесь. Smile can kill your worry, okay? И эта улыбка убьет okay? ваши переживания. Okay? Or you got something sad. Или у вас что-то грустное находится в сердце. Smile. Улыбайтесь. Smile can kill your sadness, okay? И улыбка убьет вашу грусть. Okay? So, smile. Поэтому улыбайтесь. You can overcome your emotion. Okay? И вы сможете успокоить все ваши эмоции. And when you smile, sometimes you realize difficult to kill your anger, difficult to kill your sadness because you have a lot of attachment inside. Okay? Иногда, даже когда вы улыбаетесь, вы можете наблюдать, что очень тяжело убить гнев или какие-то другие плохие эмоции, потому что они связаны с чем-то вовне. У вас много привязок вовне. You want to kill your sadness, my sadness, go out, but not go out, because you got attached, holding, attachment, okay? Возможно, вы бы и хотели при помощи улыбки убить свой гнев, но привязки держат вас и не дают возможность вашей улыбке распрощаться с гневом и грустью. You got unhappiness. Smile cannot kill your unhappiness because you have attachment. Okay? Потому что привязки мешают посмотреть на это и убить его, свой гнев изнутри. That's why the Buddha say attachment make you sadness, unhappiness, and worry and all other suffering, okay? Поэтому Будда всегда повторял о том, что привязки делают ваше сердце страдающим, беспокоящимся и приносят несчастье и неприятности. The Buddha find out the truth that Buddha attachment make you sadness, make you worry, make you stress, make you all suffering, okay? Будда отыскал истину, которая гласит, что все ваши привязанности делают вас, приносят вам страдания и неприятности, приносят гнев и другие неприятные эмоции. That is the Buddha. See the truth. Why? Why you sad? Why you worry? Why? Because you got attachment, okay? Поэтому Будда мог видеть эту истину, эту правду. Он мог видеть, почему вы беспокоитесь и чувствуете неприятные эмоции. Why you got attachment? Почему Why? У вас возникли привязки? По какой причине?
Because you have too much desire too much. Наверное, потому что у вас было слишком много желаний. Too much expectation. Очень много ожиданий. And why? You got too much desire, too much expectation. Why? И почему же у вас возникло так много желаний и ожиданий? Почему? Because you got satisfaction when you I see something very nice, you satisfaction, and you see something not nice, you not satisfaction. Okay? Потому что у вас есть привязка к тому, что вы привыкли видеть что-то прекрасное. И когда вы наблюдаете что-то красивое и хорошее, вы получаете удовлетворение. И если ваши глаза не видят этого, то удовлетворение не происходит. And why you got satisfaction? И почему же вы получаете удовлетворение? Or why you got dissatisfaction? Или почему вы разочарованы и не получаете удовлетворение? Because you have eye contact, ear contact, people speak good. You very satisfaction. People speak bad. You dissatisfaction. Okay? Потому что при помощи глаз, при помощи ушей мы получаем информацию, получаем опыт. Если люди говорят нам приятное, мы слышим приятное, мы получаем удовлетворение. Если же люди говорят неприятное, удовлетворение не происходит, не наступает. And why you got satisfaction and dissatisfaction when you healing? Because you healing with no mindfulness, without mindfulness, okay? И почему мы получаем удовлетворение или разочарование? Это потому, что мы все воспринимаем при помощи ума, полноты ума. With mindfulness, when you hear, just hear, when you see, just see, with wisdom, with understanding. Поэтому очень важно при помощи, когда мы смотрим, всего лишь смотреть, когда мы слышим, всего лишь слушать, опираясь на всю нашу внутреннюю мудрость. So, just correct yourself, not fight for with people because you speak bad or because you do bad. No, not fight for to him because you yourself. You don't have mindfulness. He speak good or bad, up to him. Okay? You just got mindfulness and wisdom. Okay? Not lost mindfulness and wisdom. Then you not lost with satisfaction or dissatisfaction. Okay? Если вы опираетесь на свою мудрость, на вашу полноту восприятия и полноту ума, вы не будете разочарованы или не разочарованы. Потому что вы опираетесь на нечто внутреннее. So now the problem in this life because you lose mindfulness, okay? И все ваши проблемы в жизни возникают только потому, что вы лишились полноты ума, полноты восприятия. The problem or problem come from you lost mindfulness, okay? Все проблемы в нашей жизни возникают из-за того, что мы лишаемся чувствования полнотой ума. When you lost mindfulness, when you healing, you got satisfaction, dissatisfaction, then you got too much desire, and too much desire, you got attachment, and attachment, you got sadness, or stress, or suffering, okay? Without mindfulness, okay? Когда вы находитесь в позиции восприятия жизни не из полноты ума, то все, что вы воспринимаете в жизни, это различные неприятности и стрессы. И только лишь потому, что вы не воспринимаете жизнь во всей полноте. Во всей полноте, которая звучит как mindfulness, полнота ума. And how you know you lost mindfulness? How you know? И как же вы узнаете, что вы лишились mindfulness, полноты ума? How you know? Как вы это поймете? Как вы узнаете? When you lost mindfulness, you lost in thought. Even you look at me, listen to my talk, your eye look. But sometimes your mind go somewhere else. Think about family, think about your friend, okay? И как же вы поймете, что вы
лишились широты восприятия, mindfulness. Это когда такая ситуация случается часто. К примеру, вы смотрите на меня и осознаете все, что происходит, но в этот момент ваши мысли далеко. Вы где-то с друзьями или где-то всем семьей. Это значит, что вы не воспринимаете все из полноты ума, а вы побежали за своими мыслями, и осознанность ушла. And just got mindfulness when you look at me, hearing me with attention. Attention. Okay? И полнота восприятия, mindfulness, возникает, когда вы хорошо слышите меня и внимательно на меня смотрите. То есть вы смотрите и слушаете меня внимательно. Attention at work. No attention at work. Very big difference. Это как в работе. Внимательное отношение к работе и невнимательное отношение к работе. Это дает нам понять эту разницу. Attention at work. You got mindfulness. You got meditation. No attention at work. You not have mindfulness, you not have meditation, okay? Очень просто это понять на примере работы. Если все ваше внимание отправлено в то, что вы делаете, то вы имеете mindfulness, полноту восприятия своей работы, и это есть медитация. Если внимания к работе нет, то нету полноты восприятия, и медитации отсутствует. Attention is mindfulness. Okay? Внимательность — это и есть полнота ума. And mindfulness good, you need good intention. Okay? Если наполненность ума хороша, то также ваше тело хорошо, прекрасно себя чувствует, и вы внимательно можете ощущать все, что происходит внутри. Good intention. Хорошее чувство. Good attention. Хорошее состояние. Okay? Тело, хорошее состояние ума. You come here. You have good intention to come to my talk. Okay? Когда вы сюда пришли, у вас были хорошие ожидания по поводу того, чтобы пообщаться со мной. У вас были приятные ожидания. When you have intention, you have good attention on my talk. Okay? Если у вас были приятные ожидания, то у вас приятное внимание к тому, что я говорю. So, how to practice meditation in daily life the whole day? И как же практиковать медитацию ежедневно в течение всего дня? What you do with good intention, good attention, okay? Все, что вы делаете, вы должны сделать с хорошим настроем и с хорошим вниманием. Good intention to do the best, then good attention to do your job the best, okay? Вы должны вооружиться хорошим настроем для того, чтобы получить отличные результаты. И тогда вы сможете делать все с хорошим вниманием и включенностью. Intention will direct attention. При помощи настроя мы можем корректировать свое внимание. Now your eye with me. Your eye with me. Сейчас посмотрите внимательно на меня. Intention to know the right shoulder. Attention, watch the right shoulder. К примеру, ваше намерение почувствовать правое плечо и внимание к тому, как... Intention on the right shoulder will bring attention to see the right shoulder. Намерение почувствовать правое плечо даст вам возможность таки его почувствовать. Intention on the left shoulder bring attention to watch the left shoulder. Если вы имеете намерение ощутить левое плечо, это даст вам внимательность к левому плечу. Intention on your back. The feeling on your back. Sweat or warm or cool. Then attention. See your back. Okay? Намерение увидеть вашу спину, почувствовать, какая она теплая, может быть, мокрая, вспотевшая, даст вам возможность почувствовать спину целиком. Your eye cannot look at the back of the body. Ваши глаза не могут заглянуть за спину. Себе за спину заглянуть невозможно. But if you got intention, your my attention can see warm or cool or sweat
on the back of the body. Okay? Если вы имеете намерение пронаблюдать свою спину, то при помощи ума и внимания вы можете хорошо увидеть свою спину во всех деталях. Now your eye with me. Сейчас посмотрите на меня. Move your finger. И подвигайте своими пальчиками, перебирая пальцы одним за одним. Касайтесь при помощи большого пальца остальных пальцев один за одним. Когда у вас есть намерение почувствовать, как пальцы касаются друг друга, просто поставьте пальцы за голову и продолжайте касаться при помощи большого пальца остальных пальцев один за одним. Ваши глаза не могут этого видеть, но вы чувствуете. Осмотрите, пожалуйста, на нас. Но продолжайте сохранять намерение, осознавать то, что происходит у вас за головой, когда вы касаетесь пальцами одного за другим. Вы можете видеть, как палец касается один за другим при помощи сознания, не помощи глаз. Сейчас практикуйте это, делайте это, пожалуйста. Вы же не видите то, как вы касаетесь пальцев при помощи ума и сознания. Вы видите, как палец касается один за другим. Неважно, куда вы расположили руку, неважно, все равно ваш. Вы можете это видеть. Ведь можете, ведь, да? Не при помощи глаз. Просто изнутри. Чувствуете, получается? Можете видеть. У вас была сейчас медитация, никаких мыслей. Просто касание пальцев. So, you take a bus. Oh, very crowded. Sit on the bus and move your finger. Это можно делать прямо в автобусе, сидеть в автобусе и касаться своих пальчиков. Bring your attention here. Переносить свое внимание сюда в руку, в касание. Not lost in thought. Не теряться в мыслях. Okay. On bus. Просто в автобусе. Or maybe only two. Touch here. Или просто всего лишь два пальца. Один, другой, here, один, другой. Only touch the pointer, the middle, the pointer. Касаться указательного, среднего, Всего лишь два пальца перебирать. Это простая медитация в автобусе, так каждый может себе поступать. So much thought. А у вас в этот момент может возникать куча разных мыслей. Knowing, intention. Seeing. Сохраняйте внимание, knowing, намерение. Knowing, seeing. Сохраняйте knowing, намерение. Seeing. Don't look my eye. Okay? Knowing, seeing. Сохраняйте намерение видеть, что происходит внутри. Сохраняйте намерение видеть. То, что ваш ум, ваши глаза видят, то ваше сердце осознает. Таким знанием оно становится обладать. Can you know? Can you see how soft or hard the cushion you're sitting? Can you know? Can you see? Not by eye, by knowing, seeing. Одновременно при помощи ума и сердца вы можете осознавать, как сидит ваше тело. Can you know? Вы можете же знать, да, как вы сидите. Oh, if you don't know, I put small nail. Если вы до сих пор не поняли, как вы сидите, то я просто могу предложить вам положить маленький гвоздь на то место, где вы сидите, и вы сразу почувствуете, что такое сидеть. Вся осознанность.
Вся осознанность будет направлена в то место, где гвоздь лежит на месте вашего сидения. With mindfulness, your mind become I, not physical I, but we call celestial I. Okay, mindfulness I. Okay, with mindfulness, your mind become I, not here, inside. Okay. Весь ваш ум превратится в осознанность, когда вы начнете ощущать гвоздик на том месте, где вы сидите. Не при помощи глаз вы его видите, а при помощи всей полноты вашей осознанности вы ощущаете его там. Глаза не участвуют в этом процессе. Вы чувствуете все при помощи осознанности. Have you been to the dentist? Вы были когда-то у стоматолога? Dentist? Now dentist cleaning. И вот вам стоматолог что-то чистит, делает чистку. Cleaning your teeth. Чистит вам зубы. Your mind just stay here, watch. И ваш весь ум наблюдает весь этот процесс. Your mind seeing. Ум seeing, все это seeing, видит, seeing. Видит. Think about family, don't think about job. Seeing. Ваш seeing, ум очень внимателен к этому inside, процессу. Become seeing. Okay? Ум каждую секунду осознает и видит, что происходит. Вы полностью присутствуете в этом процессе. В этот момент вы не можете думать ни о чем, ни о семье, ни о чем другом. Вы только видите то, как происходит тот процесс, который происходит у вас с вашим дантистом и вашими зубами. You got meditation already. Вы уже промедитировали в этот момент. У вас случилась медитация. When the dentist cleaning your teeth. Когда стоматолог... 15 minutes seeing. Don't think anything. Okay. Делает чистку ваших зубов. В этот момент у вас нет никаких посторонних мыслей, а только наблюдение и внимательное осознавание того, что делает стоматолог с вашими зубами. Up, rising body, up. И, пожалуйста, сядьте up. Ровненько и up. Сделайте спины ровными. Now, clean your teeth. И просто почистите свои зубы пальчиком. You got meditation from inside. Seeing. Вы получите медитативное состояние, поднимающееся изнутри, которое дает вам возможность видеть этот процесс чистки зубов каждую секунду. You're not thinking anything outside, just seeing, because you are not sure dentist really good or not good, maybe accident, okay? Вы тотально внимательны к тому, что делает с вами стоматолог. Вы не тратите ни одну мысль вовне. Вы тотально наблюдаете за тем, что делает стоматолог. Вдруг он не очень хороший специалист, и вы сопровождаете вниманием каждый его шаг, каждое его движение. And when the dentist take your tooth out, you got very good meditation. И когда дантист решит вырвать вам зуб, это будет самая крутая медитация в вашей жизни. Вы будете тотально внимательны. Каждое движение стоматолога будет сопровождено вашим вниманием. Вы будете тотально присутствовать в каждом движении стоматолога при помощи вашего ума. Внимание тотально приковано к этому. Это самая крутая медитация. When the dentist is taking your tooth, take out. Когда дантист вырывает вам зуб, 5, 10 minutes, 15 minutes, very difficult inside. Все эти 5, 10, 15 минут вы тотально присутствуете, вы тотально находитесь внутри процесса. Это медитация. Your mind very good, mindfulness, attention, only here. Все внимание. Attention only here. Okay? Вся полнота ума, весь mindfulness присутствует здесь. Attention here only. Внимание только здесь и только на этом месте. That is very good meditation. Это okay? Самая лучшая медитация. Okay? Go to dentist and see what happened. Okay? Отправьтесь к дантисту и понаблюдайте, что случится. Inside, dentist, take your tooth, your mind, watch and see, watching, seeing, not thinking anything else. That's right.
Находясь у вашего дантиста, вы наблюдаете, как ваш ум наблюдает и видит ни одной лишней мысли. Вы тотально присутствуете в этом процессе. Today I teach you feeling yourself, and now I teach you feeling yourself, watch and see yourself, feeling your sitting, watch and see your sitting. Can you? Сегодня мы с вами обучились простым техникам. Чувствовать себя при помощи прикосновения, а также чувствовать себя при помощи наблюдения. Чувствовать то, как вы сидите. Watch yourself, not by eye. Наблюдать себя не при помощи глаз, а при помощи ума, сознания. Это похоже на то, что когда вы идете к стоматологу, и вы наблюдаете все при помощи ума. Feel your movement and watch and see how you move. Can you? А сейчас попробуйте немного подвигаться и наблюдать, как вы двигаетесь. Now feel your finger movement. Watch and see from the dentist. Okay? А сейчас попробуйте подвигать вашими пальцами и наблюдать, как то, как вы бы наблюдали за дантистом, который ремонтирует вам зубки. Watch. Наблюдайте. Your eye seeing outside. Ваши глаза. Your mind seeing yourself. Can you? Ваши глаза наблюдают все вокруг, а ваше сознание наблюдает то, что делают ваши пальцы. Вы можете это делать одновременно, смотреть и наблюдать за руками. Your eye open, seeing a monk. Ваши глаза открыты и видят монаха. Your mind seeing your finger. Can you? А ваш ум, он видит ваши пальцы. Can? Ведь так ведь? You have eye in your mind. Wake up. Can see your finger. Okay? Вы получаете такой процесс, который называется глаза, которые видят ваше тело изнутри. Now, 1 minute. Touching. И сейчас одну минуточку. Can you see touching? Продолжайте трогать. Твои пальцы. Physical, I see you, but my mind see touching. При помощи глаз я могу смотреть на вас и видеть, что происходит. Но при помощи своего ума я могу видеть, как мои пальцы один за другим касаются друг друга. And now, instead of finger, can you feel your breathing? А сейчас вместо того, чтобы наблюдать. And seeing, watching, feeling your breathing in and watch together. Can you? А сейчас переместите внимание на дыхание и одновременно продолжайте смотреть на меня и чувствовать, как ваше тело дышит, как оно делает вдох и выдох. Feeling is from heart. Чувство, которое возникает изнутри сердца. Watch is from your mind. Okay? Наблюдается изнутри вашего ума. Can you feel your breathing in? Вы же можете чувствовать, как происходит вдох и выдох, и смотреть на это изнутри. Can you feel your breathing out and watch? Вы можете чувствовать, как происходит выдох, и смотреть на это, наблюдать это. Now 2 minutes. Сейчас попробуйте сделать это 2 минутки. Сядьте, пожалуйста, ровно, выпрямите спину и чувствуйте свое дыхание. И наблюдайте его, смотрите за ним. Dentist. Вспомните дантиста, будьте тотальны в наблюдении, как вы наблюдаете дантиста. Вспомните тот опыт, который я описывал про дантиста, когда вы наблюдали то, что он делает с вашими зубами. Сейчас забудьте о нем и будьте также тотальны в наблюдении своего дыхания, наблюдении вдоха и выдоха. 2 минутки. Откройте сначала глаза. Open your eye until you make sure you can watch. Watch from your mind, not watch from your eye. From mind, okay? Откройте глаза и с открытыми глазами наблюдайте, как дыхание движется. Будьте уверены, что это очень просто и легко, и каждый из вас может наблюдать движение воздуха внутри тела. Feeling and
was. Чувствование, видение, дыхание. Feeling and was. Okay? Чувствовать, как дышит тело, и видеть, как это, как дыхание происходит. Feeling your breathing in and was. Чувствовать вдох и видеть это. Чувствовать выдох и видеть это, как тело выдыхает. Закройте глаза на 2 минутки. И чувствуйте, как тело вдыхает. И смотрите на это, как тело вдыхает. Делайте самостоятельно, каждый в своем режиме в течение 2 минут. Feeling and watch, okay? Чувствуйте и смотрите за дыханием. Наблюдайте. И сохраняйте тишину. Feeling with smile, you are breathing in and watch. Чувствуйте с улыбкой ваше дыхание. Наблюдайте из сердца, из глубины сердца, наполненной улыбкой, за вашим вдохом и выдохом. Feeling with smile, you are breathing in and out. Чувствуйте с улыбкой ваши вдохи and выдохи. And watch together. И наблюдайте с улыбкой, смотрите с улыбкой за вашими вдохами и выдохами. And feel you are breathing in before breathing out. It got a pause, 2 seconds before breathing out. Can you feel the pause? И в какой-то момент вы заметите, что между вашим вдохом и выдохом возникает маленькая пауза. Feel the pause and watch, okay, together. Почувствуйте паузу. И смотрите в паузу одновременно. Feel the breathing in and watch. Feel the pause and watch. Feel the breathing out and watch. Feel the breathing in and watch. Почувствуйте вдох и смотрите за вдохом. Почувствуйте паузу и смотрите в паузу. Почувствуйте выдох и смотрите в выдох. If you can feel and watch the pause, that is the access into deep meditation. Если вы можете чувствовать и видеть паузу, это и есть вход в глубокую медитацию. And with smile, the pause become open. Open and you feel more bliss and joy inside, okay? И при помощи улыбки ваша пауза раскрывается. Вы можете видеть ее более широкой и более глубоко переживать ваши вдохи и выдохи. Feeling every moment, breathing in the pause, breathing out. At the breathing out, don't have to watch the stop. The pulse only inside, okay? Наблюдайте вдохи и выдохи, и нет необходимости останавливаться. Пауза находится только внутри. Смотрите в эту паузу, чувствуйте and эту паузу. Keep body uprising, the pulse become deeper, okay? Body uprising, straight up your back. Your back straight up. Расправьте спину, потяните макушку вверх и выпрямите тело. И тогда ваше дыхание подтечет ровнее, и будет намного проще наблюдать, смотреть и чувствовать.
with smile deeply. Smile, you open your heart. Smile, the pulse become open. Улыбайтесь шире, улыбайтесь глубже. Каждая глубокая улыбка будет раскрывать ваше сердце. Can you see more and more calmness? Можете ли вы заметить все больше и больше покоя, возникающего в сердце? See the calmness together. See the calmness as the result of practice together. Наблюдайте, смотрите в спокойствие совместно с практикой. Это совместный процесс покой и улыбка. If you can see the calmness together, then it will go very quickly into deep meditation if you see the calmness together, okay? Если вы можете наблюдать дыхание и покой одновременно, то это очень легкий путь к медитации. Seeing the calmness together. Seeing together the calmness, seeing your breathing in and the calmness. Видение и покой совместно — это уже медитация. Они всегда существуют вместе. Seeing the pause and the calmness, okay? Видение паузы и покоя — это и есть медитация. And seeing the breathing out and the calmness together. Видение выдоха и покоя вместе. Now slowly open your eye, see the calmness together. What happened? Open your eye, but even you open your eye, you just finish doing meditation. It still got calmness. Can you see? А сейчас откройте свои глаза и почувствуйте, что вы закончили медитацию, но покой по-прежнему с вами. Он вас не покинул. It still got calmness. Can you see? Можете ли вы видеть, что вы до сих пор в покое? Ощутите это, увидьте свой покой. See calmness. Смотрите в покой, наблюдайте покой, видите его. See yourself, your body sitting and breathing. Смотрите на себя, ваше тело дышит и сидит, и оно see. В покое. Or see calmness and see breathing, even open eye. Вы смотрите на покой, смотрите на дыхание даже с открытыми глазами. When you see calmness, it become More calmness, okay? Смотрите в покой, и покоя будет все больше и больше вокруг вас. Он будет накрывать вас и окутывать. Your eye see master. Ваши глаза видят учителя. Your mindfulness see calmness, okay? Но ваша полнота ума, ваш ум видит покой. Your mindfulness see breathing. And calmness, okay? Ваше внимание видит покой и видит дыхание. Now, see breathing and calmness again. Close your eye. А теперь снова закройте глаза и наблюдайте свой покой и дыхание заново. When you see calmness, it become more calmness and more calmness. Okay? Если вы наблюдаете покой, если вы смотрите в покой, вы сможете увидеть, как покоя становится все больше и больше. And it become absorbed to deep calmness, absorbed. И вы увидите, как он превращается в полный, тотальный, глубокий покой. Now open your eye. А сейчас откройте глаза. First step be concentration on the breathing. Watch and see. Okay? Первый шаг — это мы концентрируемся на дыхании. Мы смотрим в дыхание, смотрим и видим дыхание. But at one step, we develop absorption into calmness by seeing calmness together.
Второй шаг — это мы погружаемся в покой и видим, наблюдаем покой совместно с дыханием. Now you got calmness. Can you see calmness? А сейчас вы видите покой, наблюдаете ли вы покой? Можете ли вы увидеть свой покой? It become absorbed. More calmness. Okay? Покой распространился, его стало больше. Можете ли видеть покой вокруг себя, вокруг ума, своего ума? Calmness and brightness and shining. Okay? Покой превращается в сияние вокруг вас. Wake up already, okay? Очень хорошо сейчас, спасибо. When you got calmness, you not see calmness, you not wake up. Okay? Если вы не увидели, не смотрите в покой, вы не можете его увидеть. Maybe you got calmness, not see calmness, then you got sleepy. Если вы не наблюдаете покой, если вы не смотрите в покой, вы просто уснете. See calmness? Видите покой? Not by eye. Не при помощи глаз. Mindfulness. При помощи ума, сознания. Видите ли вы свой покой? If you can see calmness, it become blindness. And become blindness like the blindness of the holy priest. Okay, you see that in the shirt, there is a blindness around the head. Can you see? Aura, or we call aura. Can you see blindness or aura? Если вы наблюдаете покой и движетесь в покой, вы можете увидеть свечение вокруг своего ума. Иногда мы можем видеть ауру, светящуюся вокруг кого-то. Вы наверняка когда-то видели ауры. Your eye with me. Посмотрите внимательно I see you. На мастера. Посмотрите, я смотрю I на see вас. My calmness and brightness and shining and radiant. I see. Okay? Я, например, могу видеть свой покой, свое сияние. Eye with me. Посмотрите на меня. You must see calmness. Вы должны наверняка видеть покой и свечение вокруг меня одновременно. Your eye see me, but your mindfulness see calmness and more calmness and blindness. Okay? Ваши глаза наверняка видят меня, но ваше внутреннее видит покой и видит сияние. Наверняка вы это видите. Can you see or can you see far and near? Near to yourself, near to your mind calmness. Can you see? Возможно, вы можете видеть возле себя этот покой и это сияние прямо перед собой, очень близко к себе. Can you see? Far and near to yourself, near to the calmness, near to your mind, calmness and blindness. Can you see? Вы можете видеть, возможно, вблизи, возможно, издалека этот покой и видеть, как этот покой также является сиянием. Can you see from this side to this side to this side, from the left to the right? Can you see? Можете ли вы видеть слева направо? Можете ли получается у вас при помощи глаз это увидеть? Your eye with me. Can you see your face? Посмотрите yeah. на меня. Вы видите мое лицо? One, you are my focus here. Two, use my, you see, camera and yourself. When I count two. Когда я говорю один, вы смотрите на меня. Когда я говорю два, вы улыбаетесь. И вы все сфокусированы на том, что я буду делать фотографию своей камерой. Away, you look, okay? Вы уже смотрите. But now you look, but watch yourself. Watch and see yourself, okay? Сейчас вы смотрите на меня, но увидьте себя в этот момент. Как вы сидите и как вы видите. Увидьте свое видение. I take your picture. One, you look. Когда я собираюсь сфотографировать, я говорю, один, вы смотрите глазами. Смотрите просто обычно глазами. Two, два. You watch and see your face. Smile. Look and watch and see yourself. Look at the camera. See your smile. Can you?
Когда я говорю два, смотрите на себя. И глядя в камеру, увидите свое лицо улыбающимся. Can you see your face, my? Можете ли вы увидеть себя улыбающимся, когда я говорю два? One, you look at the camera. Один, смотрите Two, в камеру. You look at the camera and see your face, my. Can you stay there? See your face, my together and see the camera together. Вы же можете видеть одновременно камеру и себя, свое лицо улыбающимся. One, you come here, you're my look. Когда я говорю один, вы смотрите в камеру. Когда я говорю два, вы видите себя улыбающимся и одновременно видите камеру. И близко, и далеко, и внутри, и снаружи вы можете видеть себя улыбающимся. Один, смотрим на камеру, и два, видим, и видим себя улыбающимся, близко к себе и распространяющимся по сторонам. Selfie. Или, к примеру, селфи. Can you selfie yourself? Можете ли вы сделать селфи самому себе? Да, каждый из вас может сделать селфи. Селфи – это распространенная штука. Selfie. Это просто как селфи. Видеть себя – это селфи. Selfie meditation. Это селфи-медитация. Same thing. То же самое. Now selfie. Selfie. Просто... Don't look. No, I don't look. Selfie. Я сейчас просто selfie. Делаю селфи, я не смотрю. Hand. Selfie. Everybody, let's hand. No, don't look. Просто при помощи руки selfie, представьте, selfie. Что вы делаете selfie. Селфи. Не смотрите smile, в камеру. Smile, и просто улыбайтесь и делайте селфи. Улыбайтесь и делайте really селфи. Очень okay? много покоя в этом. Can you see? Smile and inside calmness. Selfie, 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 selfie. Постоянный беспрерывный селфи. Тотальное наблюдение своей улыбки. And close your eyes, selfie. Отпустите руку и скажите, закройте глаза и скажите мысленно селфи и продолжайте улыбаться изнутри. Close your eyes and selfie. Закройте глаза и наблюдайте себя. Selfie, your calmness, selfie, your smile, selfie, your mind, your pure mind inside more and more. Selfie, go inside, selfie. Продолжайте двигаться вглубь и делайте селфи своему уму. Своему сознанию, своему покою, своей глубине и мудрости. В течение двух минут сделайте такую практику. Закройте глаза и делайте селфи в течение двух минут. Тотальное селфи всего внутреннего. Close your eyes and selfie, seeing calmness, seeing your mind, calmness, seeing your mind. Brightness, see your mind. Pureness, see your mind. Emptiness, okay? Закройте глаза и делайте селфи своему покою, своей наполненности и пустоте. Selfie, your mind, the calmness. Делайте селфи. It's become more calmness and brightness. И своему покою, и он становится более ярким, более спокойным.
and selfie deep your mind into your heart with smile. Smile and selfie deep into your smile, your heart inside. Продолжайте делать селфи из глубины своего улыбающегося сердца. Smile to your heart and selfie. Your heart very beautiful. Can you selfie? Улыбайтесь своему сердцу и делайте селфи из этой улыбки. Ваше сердце прекрасно. Вы можете это видеть. More selfie, your mind and deep in your smiling heart. Your spiritual, wake up. Your God, wake up. Продолжайте делать селфи своему уму и своему сердцу. И ваша духовность, ваша осознанность просыпается. One minute more. Selfie with smile in your heart, into your heart. Продолжайте делать селфи с улыбкой своему сердцу. Wake up your pure mind in your heart. Пробуждайте. Your heart will wake up with awareness, with consciousness, with knowing, with clear knowing, with clear knowing and pureness. Продолжайте делать селфи из сердца. Продолжайте углубляться в наблюдении того, что происходит в вашем сердце, как оно раскрывается. Делайте селфи своей духовности, своей чистоте. Even you open your eye, selfie yourself together. Can you slowly open eye, but still see yourself by selfie technique? Okay? Сейчас откройте, пожалуйста, свои глаза, но сохраняйте внимание над селфи. На том, как вы делаете селфи себе, своему уму. But be cool. Sense yourself. Can you sense yourself like selfie? Sensing, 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 sensing. Продолжайте. Продолжайте ощущать селфи повсеместно вокруг себя. Селфи повсеместно своему покою. Not by thought. By consciousness sensing, sensing, sensing. Не при помощи мыслей. А при помощи сознания чувствуйте, чувствуйте. Oh, selfie, you got consciousness sensing, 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 sensing. Используйте свое сознание для чувствования. Now, can you see far, see by eye, see near on your face by sensing? Когда вы смотрите далеко, вы смотрите при помощи глаз. Can you sense your smile? Can you sense your smile? Smile now. Can you send your smile? More smile. More smile. Больше улыбок. Can you send больше your улыбок. Smile? Вы чувствуете улыбку при помощи. And cross your eyes. Send your mind inside. А теперь закройте глаза. Send your mind. Send your mind. И направьте свое внимание вовнутрь. Send. Be you sense. Be you sensing. Sensing. При помощи sensing, своего sensing, чувствования. Sensing, sensing. With mindfulness and awareness. Awareness. Sensing. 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 При помощи наблюдения и при помощи полноты восприятия продолжайте чувствовать свой покой. More sensing, more blindness. More sensing, more pureness. Больше чувствования, больше света. Больше чувствования, больше осознанности. Very good. Slowly open your eye. Очень хорошо, потихонечку открывайте глаза. Look at me, but send yourself. Посмотрите по сторонам. Но listen to me, but send yourself. Can you? Это же очень легко, и каждый из нас может. Your eye look at me, my eye look at you, but I send myself. Мои глаза смотрят на вас, а ваши смотрят на меня, но я могу смотреть на себя при помощи чувств. Everybody, you can send yourself. Every morning you comb your hair or not? Comb. Send. Каждое утро вы можете наблюдать себя. Comb.
расчесывать и посылать внимание в волосы, когда расчесываетесь. Вы же не смотрите в этот момент на свои волосы. Вы смотрите. Вы используете свои чувства, когда смотрите на то, как вы расчесываетесь. Просто чувствуйте, внимательно чувствуйте. Это ваш и есть ваша духовность. Теперь каждое утро можете практиковать медитацию, чувствовать, когда вы расчесываете. Sensing. Your mind become blindness, and God already there. Okay? Connect to God. Просто простое чувствование того, как вы расчесываетесь, ваш ум будет наполняться светом, и вы будете расширять свою чувствительность, и даже это дает возможность отправиться очень далеко и почувствовать Бога. Now, for me, I have no hair. Ну вот как раз, что же мне делать, если у меня нет волос? I send my shaping. Я могу чувствовать то, как я бреюсь. Shaping. This is I got my experience. One day, wake up. When I shape in front, I can see in the mirror. But when I shape behind, I cannot see the mirror. I have God see my head. Это был мой личный опыт. Я хочу поделиться с вами. Однажды, когда я был занят бритьем головы, я смотрел в зеркало. Но есть та часть головы, которая находится сзади, и я не могу ее видеть при помощи глаз. И это было невероятное для меня осознание. О Боге, я могу видеть то, что находится за мной, за спиной. То, что я не могу видеть глазами, я могу видеть при помощи чувствования. Now, comb your hair behind. Comb, you have long hair. Long hair, can you comb? Вы можете почувствовать, потрогать свои волосы сзади. И почувствуйте, как ваши волосы соединяют вас с Богом. И при помощи такого простого действия, как чувствование волос, вы можете пережить соединение с Богом. Now, when you every morning, can you send your brushing? И, к примеру, каждое утро, когда вы занимаетесь чисткой зубов, consciousness wake up. Сознание просыпается потихонечку. Wake up. And now I give you homework. Сейчас я вам дам домашнее задание. You told me, master, have no time practicing meditation? Наверняка вы раньше никогда не практиковали медитацию. Because you have people disturb you. Потому что много людей беспокоили вас. When in daily life, и теперь в обычной жизни. That nobody disturb you. When? Никто не может вас беспокоить в некоторых моментах. When in daily life, when people or nobody disturb you. When? И когда же такой момент? И когда же есть такой момент в вашей обычной жизни, когда никто вас не беспокоит? In the shower room. Ну, к примеру, в душе. Nobody disturb you. Никто вас точно там не беспокоит. You take a shower alone. Вы обычно принимаете душ в одиночку. In the shower room. You in the shower room. Your body, but your mind traveling, thinking about those, about this. 100 story in the shower room. That's right. Даже несмотря на то, что ваше тело находится в душевой, ваш ум путешествует по сторонам. Он видит ваш ум охотится за разными ситуациями. Каждый из вас переживал похожее. 15 minutes in the shower room. How many thoughts you lost in the shower room? 15 минут в душе. Но сколько при этом вы пережили мыслей, сколько мыслей посетило вас в это время? Множество разных мыслей. Now, start practicing meditation, mindfulness meditation in the shower room, morning and night. И сейчас вы можете начать практиковать медитацию в течение 15 минут по утрам, просто находясь в душе.
Now in the shower room, cold water, warm water, warm shower. Can you sense the warm, the shower, the water on your body, on your face? Can you? К примеру, вы находитесь в душе, вы тоже так легко наблюдать за тем, как вы, ваше тело моется, чувствовать это холодная или горячая вода, чувствовать, как вода стекает с головы, по плечам и по всему телу. И в этот момент ваша духовность просыпается. И мы можем видеть, чувствовать, видеть этот процесс душа. Вот представьте, почувствуйте, как вы это делаете в душе. Просто попробуйте погладить свое тело, как будто вода омывает вас, ваше лицо, ваши руки. Вы это можете видеть и чувствовать, чувствовать и видеть одновременно. Тысяча мыслей становится все меньшим и меньшим количеством, и потихонечку эти сотни мыслей превратятся всего лишь в 10. And now you have two time for shower, morning and in the night. Then you have meditation practice at least 2 times a day. Если вы принимаете душ, как обычно, утром и вечером, это говорит о том, что вы можете иметь две практики ежедневно, утром и вечером во время душа. And in the shower you brush. И во время душа вы можете чистить зубы. Brush and thinking about friend, brush and thinking about job and appointment, just lost in thought. Not good. И даже в тот момент, когда вы чистите зубы, вы можете быть потерянным в своих мыслях по поводу назначенных встреч или каких-то дел. Вы потерялись в своих мыслях. Can you feel? Но не чувствуете. Feel being your spiritual man. Feel. Просто чувствуете. Чувствуете, как вы чистите зубы. Чувствуете, как вы принимаете душ. Чувствуете, продолжайте чувствовать. И в течение одного месяца, уже через месяц, вы заметите, как все изменилось. И вы заметите, как ваша жизнь станет лучше. Вы заметите, как хорошие вещи начнут возникать в вашей жизни. Meditation, you have calmness of mind, calmness of heart. Then good things come to your life. Okay? Потому что когда вы заняты медитацией, вы успокаиваете свой ум, и вы таким образом привлекаете хорошие вещи в свою жизнь. Вы делаете это очевидным для себя. And you have 3 meals: breakfast, lunch, dinner. И наверняка каждый из вас имеет 3 приема пищи в день: завтрак, обед, ужин. Can you feel? Вы же можете чувствовать. Eating. Попробуйте почувствовать, как вы кушаете. Почувствуйте это во рту при помощи рта. Возобновите эти ощущения. Calm, okay? И вы почувствуйте, как ваше тело осуществляет жевание. Feel touching. Почувствуйте, как ваше тело переживает касание. И почувствуйте, как ваше тело пьет воду. Почувствуйте, как ваше тело делает глоток. Каждый из вас наверняка имеет воду. И почувствуйте, как вы пьете прямо сейчас при помощи... Почувствуйте свое глотание, почувствуйте, как вы пьете, и почувствуйте, как вам в этот момент ваша духовность раскрывается, возникает. Почувствуйте эту связь с Богом. Когда вы кушаете, просто когда кушаете, почувствуйте процесс того, как вы кушаете. Вот, к примеру, нож, как будто бы порезал ваш палец. Вы наверняка это чувствуете. Feeling, okay? И чувствуете, как вы кушаете. Now you have 3 meals in a day. You каждый из вас имеет 3 приема пищи в день. Okay? Now total, you got 5 times practicing meditation.
Итого у вас получается 5 раз, когда вы можете практиковать медитацию. In one month, everything changed. Через Good news месяц come to your life. Все изменится, okay? И хорошие your новости family better. Начнут your приходить life в вашу жизнь. In one month, okay? In one month. В течение одного месяца ваша семья начнет жить лучше, ваши жизненные обстоятельства улучшатся. But also when you walk. И также, когда вы ходите. Now this is your two feet. К примеру, это ваши две ноги. Can you feel now walking with hand? Попробуйте сейчас, как будто бы вы идете при помощи рук. Can you feel? Вы же можете это чувствовать, это легко. Can you feel? Можете чувствовать? No thought. Никаких мыслей в yes. этот момент. Они улетают. Okay. Can you feel? Просто пошагайте ладошками по коленкам и почувствуйте, как это происходит. Sensing, seeing yourself. Почувствуйте, okay. увидьте себя. Даже если вы ходите быстро, неважно. Почувствуйте соприкосновение. Никаких мыслей в этот момент. Каждый сейчас попробуйте, попрактикуйте вместе с нами. Никаких мыслей в этот момент. И сейчас прямо вот в автобусе будете ехать, touching, вот чувствуйте touching, пальцы, touching, чувствуйте touching, прикосновение, touching, касание touching, каждый раз. Touching, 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 touching. Касание okay? и покой, возникающий за этим процессом, следом. Can you see calmness? Вы можете видеть покой? If you can see calmness, если вы его можете видеть, it can sustain for long, okay? Это говорит о том, что он может длиться бесконечно. Can you see calmness? Вы можете видеть покой? With selfie, your при помощи селфи, при помощи селфи вашего ума. Вы можете чувствовать покой, это же легко. Sometimes you got thought, don't worry. Иногда у вас будут мысли, ничего страшного. Just seeing thought. Просто смотрите на мысли. Thought is your mind. You see mind, you see your mind, you seeing thought. Если вы видите свой ум, то вы видите мысли, которые там возникают. Sometimes you got thought. Иногда у вас есть мысли. See your thought. Смотрите в мысли. When you see your thought, thought go away, calmness come. Когда вы смотрите в свою мысль, okay? то мысли уходят, и покой приходит вместо них. Now can you see sometimes thought, sometimes calmness, sometimes thought, sometimes calmness, can you see? И сейчас понаблюдайте, иногда это мысли, иногда покой, иногда снова мысли, снова покой. Seeing by mindfulness and awareness, can you see? Sometimes thought, sometimes calmness, sometimes thought, sometimes calmness, can you see? При помощи всей полноты и при помощи тотального наблюдения. Наблюдайте ум, а затем покой. Наблюдайте, как одно сменяет другое. Seeing your mind more all the time. Видение своего ума все более и более спокойно. It become thought, you see it become calm. Okay? Как только вы наблюдаете мысль, увидьте ее. И увидьте покой, возникающий следом за этим. If it calm, you see calmness, it become more calmness, okay? Если он приходит, если покой приходит, то он распространяется, и вы становитесь более спокойными. Even I talk to you, даже you listen to me. Даже я говорю с вами, вы слушаете and меня. You see your mind? И вы видите свой ум. Sometimes thought, sometimes calmness, sometimes иногда calmness, ум, sometimes иногда thought. Покой, иногда мысли. Иногда снова мысли, снова покой. Don't try to stop thinking. Not successful. Не пытайтесь прекратить мысли. Это не приведет к успеху, к результату. Just make friend with thought. Thought. You are my friend. If you come, I just see you come. Then you transform to calmness by itself. Okay? К примеру, я смотрю на вас, я вижу вас всех, пришедших сюда, вы мои друзья.
И я также вижу тот покой, который вы приносите вместе с собой, который возникает вместе с вами. Where is calmness? Where? И где же находится покой? Где конкретно он находится? When you see thought. Когда вы смотрите в мысль, вы можете смотреть в мысль. It become calmness. И он сразу, и мысль сразу станет покоем. Смотрите на мысль, it become calmness. Как она превращается в покой. You got thought. Don't worry. Just see thought. It вы обнаружили в себе okay? мысли. Ничего страшного. Смотрите в мысль и смотрите, как она становится покоем. Same thing. If you have worry, see worry. То же самое. Okay? Если у вас есть переживание, смотрите в переживание и смотрите, как переживание становится покоем. You got sadness, see sadness, it become less sadness and calmness. Okay? Смотрите, если у вас возникла печаль, смотрите в печаль, смотрите, как печаль уменьшается, становится меньше, и следом за ней возникает покой. So in conclusion, in 5 minutes. See your mind, see your mind, okay? All the time, more often, okay? И как заключение всего этого, я хочу вам сказать, смотрите в свой ум, в свое сознание, смотрите туда каждую секунду, каждое мгновение, постоянно. I tell you, see thought or calmness. Я говорю вам, смотрите в мысль, смотрите в покой. And what happened? И что тогда произойдет? Thought it look like you go out, traveling, go out, outside. И вы увидите, как мысли уедут в далекое путешествие. But calmness, you come in, okay? Но ваш покой, он возникнет, и он придет к вам. Just see your mind. Просто смотрите в свой ум. You can not control your mind, cannot. Вы не можете контролировать ум, это невозможно. Can you control your mind? Always calmness cannot. Это наивно полагать, что мы можем контролировать ум или контролировать покой. Это не так. Контролировать это нельзя. Невозможно. Can you control your body? Okay? Can you control your body? Sit still and not. Вы же можете контролировать свое тело, сидеть ровно, держать руки определенным образом. Cannot. Это не всегда возможно. Cannot sit still and not move. Cannot. Сидеть постоянно ровно и не двигаться – это невозможно. Сидеть все время и не двигаться. So then, don't control your husbands. Huh? То же okay, самое вы не можете. Sometimes speak bad. Don't control. Okay? Вы же не можете контролировать своего мужа. Он все время говорит хорошо или плохо. Все время это контролировать невозможно, что он говорит. Because you cannot control yourself. Потому что вы не можете контролировать и себя. Still and not move. Сидеть и не двигаться. And don't think. Can you control your, быть в покое и не думать, и ничего не делать при этом. So don't control your husband, don't control your friend to speak good. You must speak good to me. Не контролируйте свою. You cannot control anybody to do good to you. Okay. Вы не можете контролировать кого-то, делать только хорошие вещи. Вы не можете контролировать своего мужа, контролировать своих друзей, говорить им, говори со мной только хорошо. Это невозможно контролировать кого-либо вообще. Thing cannot control, we call impermanent. Okay? Мы не можем никого контролировать вообще, даже не длительно, не фрагментарно. Your mind, your heart. Change every moment impermanent. Ваш yeah. ум, ваше сердце постоянно меняется. Оно быстротечно и скоротечно. Just accept and see what you got. Accept and see you got thought. Then don't try to fight with thought. Don't try to control your mind not thinking. Just accept, understanding. Then you can let go thought. Okay? Просто воспринимайте. Воспринимайте и наблюдайте свои мысли. И глядя в них, вы сможете быть более с этим соединенным. Accept yourself now. Почувствуйте себя сейчас. Understanding. И начните наблюдать это. And letting go. Okay? И начните наблюдать те мысли и чувства, которые находятся вместе с вами. И позвольте этим мыслям и чувствам уйти. Sometimes you're successful, sometimes you're not successful. Иногда у вас получится, иногда нет.
но просто воспринимайте, продолжайте наблюдать, независимо от того, получается или нет. Non-attachment or letting go, okay? Не переживайте привязку к этому процессу, просто наблюдайте мысли и чувства и позвольте им уходить. The Buddha just teaching the truth. Будда учил истине, правде. Everything in this world, even you and tree and everything around you, are impermanent, out of control. Okay? Будда говорил о том, что все вокруг, и вы, и мы, и все окружающее находится в каком-то временном состоянии. Sometimes you success, sometimes you not success, sometimes you feel good, sometimes you feel bad, sometimes now you are young, but tomorrow, next year, you getting older. You cannot control yourself to be young. You also getting old. Okay? Все изменяется. Иногда вы успешны, иногда нет. Иногда вы довольны собой, иногда нет. Иногда вы молоды, но с каждым годом вы становитесь взрослее и взрослее. Вы не можете контролировать то, что вы становитесь взрослее. Just accept, understanding and letting go. Okay? Even you... Мы должны принимать это, понимать это и разрешать этому пониманию уходить, even растворяться. Even you getting old and older, but you can be happy. Даже если вы становитесь yourself, okay? старше, вы все равно можете оставаться счастливыми из-за того, что вы принимаете себя, воспринимаете себя такими, как вы есть. So, the essence teaching of Buddhist teaching is letting go of attachment, okay? И основа буддийского учения — это позволить всему происходить и позволить привязкам уходить от нас и растворяться. Because even you cannot control yourself to be always young, always beautiful. Так как мы не можем контролировать себя всегда быть молодым и красивым. Today you beautiful. Сегодня вы красивы. Next 10 year not beautiful. Через 10 лет вы не такие красивые, как сейчас. Cannot. Okay. Мы не можем это контролировать, ведь так. But if you attach. Но если вы привязаны к этому. You're not happy. Okay. Вы несчастны. Okay, just accept all being. Now listen to Buddha teaching. Просто принимайте все сущее, слушая учение Будды. All being, when young, just feeling life is long, but when getting old and older, just realize the truth that life actually is not long. Okay. Просто чувствование себя в каждом моменте позволяет возникать осознанию того, что все бесконечно. So, do the best, do good in this life. You come here to this life for development of your mind, your heart to be good and pureness. Okay? Просто продолжайте делать постоянно. Продолжайте делать все максимально хорошо. Продолжайте быть тотально эффективными в том, что вы делаете. Now have you got your aim in your life, in your heart? Why you come to this life? Просто оставайтесь в осознании того, почему вы приходите в эту жизнь. Come for your pureness, good heart, okay? И все, к чему вы должны быть устремлены, это к еще большей чистоте и все большей высоте. Своего осознания. Okay? Для того, чтобы в сердце всегда были хорошие чувства, для хороших ощущений себя. So that's why you must have aim in your life first. И поэтому вы должны иметь цель своей жизни, это первично. Then you will have meditation, intention to do things good, to speak good, to doing good, to think good. Because if you think good, your heart good. Do good, your heart good. Okay? И поэтому все ваши внимание и все ваши мысли должны быть направлены на то, чтобы чувствовать хорошо, думать хорошо, осознавать себя хорошо. Now, have aim in life.
It doesn't matter you come from God or whatever God, but you come from pureness and you must come back pureness, okay? И каждый из нас, конечно же, осознает, что есть Бог, но также мы должны осознавать, что мы приходим из чистоты и уходим в чистоту. You come this life for pureness. Вы приходите okay? в эту жизнь для того, чтобы okay? переживать эту чистоту, быть в этой чистоте. Anger, not pureness. Kill anger, okay? Гнев — это не есть чистота. Okay? Body, not pureness. Тело — это не чистота. Okay? So, always smile. Doesn't matter what happened to you. Поэтому улыбайтесь. Keep your heart, smile, you got pureness, then you go back to your God. Okay? Поэтому продолжайте постоянно улыбаться, совершенно независимо от того, что происходит с вами. Okay, продолжая улыбаться, вы будете соединяться с Богом, соединяться со своей чистотой. We finish today's session. Sato, sato, sato. You have any question? Мы сегодня заканчиваем нашу встречу. Если у вас есть какие-то вопросы. Don't try to create question, because now you have pureness. Не пытайтесь придумать вопросы. Сейчас вы, находясь в своей чистоте, наверняка не имеете вопросов. Продолжайте улыбаться и принесите эту улыбку в свои семьи. And if you have time, tomorrow I have talk at the... Where? Tomorrow. Please. I will tell. I will tell. Я хочу объявить всем, что завтра у нас будет еще одна сессия. Запись на эту сессию, вы можете записаться, вот там при входе есть список, нужно написать свое имя, фамилию, телефон, количество мест ограничено, и, пожалуйста, каждый, кто зарегистрировался, должен прийти. Если вы не уверены, что вы придете, лучше не регистрируйтесь. Мы приглашаем Артема к нам. Я прочитаю вопрос на русском для всех, а затем минутку переведу для учителя. Если у человека, который живет по правилам и законам буддизма, умер близкий родственник, как этот человек должен себя вести в первые 40 дней после похорон, чтобы помочь душе умершего преодолеть все испытания, помочь переродиться? Что нужно сделать в эти 40 дней и чего делать нельзя? How that person has to behave itself to have that relative to cross all the borders, and how to help that soul to recreation to cross the relative mean what meaning relative? It means somebody close. For example, I practice Buddhism and some close person to me die. What I have to do during the 40 days to help that soul. Oh, I see. So, if your relatives die, к примеру, если ваши родственники умерли, just with smile, просто при помощи улыбки, good heart, with loving kindness, хорошего сердца и хорошего состояния внутри, and just intention to и просто намерение to those, помочь вашему умершему сердцу, умершему родственнику, простите, преодолеть все испытания. Просто из самой глубины сердца, при помощи улыбки и тотального восприятия того, что, на что вы настроены. К примеру, вы настроены на помощь человеку преодолеть все препятствия и переродиться. Ваше искреннее намерение и есть ваша самая сильная помощь. Use your heart when you just reflect on your relative who died, reflect, and then smile will send all merit, okay? Просто улыбаясь и посылая свое намерение в помощь своему родственнику, вы помогаете ему, помогаете своему родственнику преодолеть все сложности и легко отправиться в путь.
And if you want to learn more, I have website. Если вы хотите знать больше, у меня есть веб-сайт. I have talk in English. More than 300 talk in my website. У меня есть около 300 различных лекций на английском. Worldwide web. www.awareinsight.com. www.awareinsight.com. awareinsight.com. Okay. awareinsight one word. .com. Okay. awareinsight одним словом. Okay. www.awareinsight.com. And inside my website you just connect to me by Facebook or YouTube. И также на моем сайте вы увидите, как со мной связаться на через Facebook и мой YouTube канал. Okay. Anybody who would like to ask any private question, может быть, кто-то, у кого-то есть приватные вопросы, можете подойти и задать их. Okay, we finish now. На сейчас мы закончили. Большое всем спасибо. Намасте.